Всем привет! Вы на канале Влоги обо всем. И в этом видео я хочу... Сейчас... Стоп! Сейчас вечер, а я хотел готовить брекфаст. Завтрак! Что? И это правда. Короче, сегодня мы будем готовить завтрак. Что следует съесть утром на завтрак? И мы сейчас переместимся на кухню. Мы на кухне сейчас. Мы на кухне сейчас я буду готовить брекфаст. Завтрак. Сейчас закроем одну дверь, которая очень сильно шумит. Короче. Все, вот. Короче, вот мы на кухне сейчас будем готовить завтрак. Что, чего-то не хватает. Ну вот, она на месте. Поехали. Короче, вот мы сейчас будем доставать ингредиенты. Какой беспорядок. Ужас. Короче, сейчас мы будем готовить завтрак. Для этого нам понадобится соевый соус, сгущенка. Это мой фирменный ингредиент. Хлебушек. Печеньки. Еще одни печеньки. Крышка от печенек. И, наконец, все. Сейчас мы будем готовить этот замечательный завтрак. Поехали. Короче, вот наш хлебушек. Коробка с печеньями. Что? Фирменный ингредиент. Плагиат Саши Спилберг. Печеньки. Так, наши печеньки, хлебушек, сгущенка и соевый соус. А вот как-то так. Просто пытаюсь приготовить завтрак. Так, хотя сейчас вечер. Ха-ха-ха-ха. Ингредиенты: соль и перец. Прикольно. Ха-ха-ха. Начинаем готовить. Так, для этого нам понадобится дощечка. Это сюда. Убери! Уйди! Свали нафиг! Берем дощечку. Вот она, дощечка. И вот начинаем резать хлеб. Ножик! Он тупой. Режем хлеб, режем хлеб, режем хлеб. Камера трясется, не удивляйтесь. Я его порезал! Ура! Короче, я его уже порезал. Сейчас мы будем приступать ко второму куску. Нет, сначала мы первый кусочек. Кусочек. А как же я бы не сказал, что это кусочек. Короче, мы сейчас его будем накладывать на него мои ингредиенты. Сначала мы должны все это дело замазать майонезом. Ну давай уже, падла. Ой, тю-тю-тю-тю. Так, вот так вот. Столько, надеюсь, достаточно. Теперь это размажем. Какая вкуснятина у нас получится. Готово. Так. Второй ингредиент. Печеньки. Достаем печеньки. Печеньки. Мы сюда положим 4 печеньки. Надеюсь, будет вкусно. Готово. Второй ингредиент. Соль и перец. Открываем. Давай. Посолили. Вторые печеньки. А, нет, забыл соевый соус. Фирма гарантирует. Что я такой маленький? Вот это аккуратненько. Я разлил.
Чё ты разливаешься, падла? Вот тут. Короче, смотрите, что у нас получилось. Вот что у нас должно получиться. Вкуснятина. Полная вкуснятина. Пирог. Теперь-то все в печь. Я пошутил. Разлился. Короче, сейчас мы будем... Что я забыл? Мы забыли... Идея, еще одни печеньки положим. Для вкусности. Так. Так. 2 печеньки. И 2 кусок хлеба. А, нет, забыли еще соевый соус. Все, нормально. Фирма гарантирует. Фирма гарантирует. Сейчас мы режем хлебушек. Я не умею его. Кстати, если кто из одноклассников, если смотрит мои видео, так что вот мой номер, будет у вас на экранах, звоните и докажите, что вы смотрите мои видосики. Хлеб. Ложим мы прижимаем. Наш супер-пупер бутерброд готов. Ты куда уехала, камера? Ты вообще фигел. Наш супер-пупер бутерброд готов. Сейчас мы будем его пробовать. Что ты смотришь? Отвернись. Понял? Отвернись. Это вкусно. Это достаточно вкусно. Соевый соус. Там же перец. Короче, ну на этом все. Спасибо, что посмотрели такой